Слушай, ну ее... Я думаю, что я ее отвезу, наверное. Столку, они пущают. Ну об этом же шире А чей гонки? Итак, вот давайте. Помочь? Да, вот такие вот проблемы при заезде на ЖГС-полком. Вот такие нормы у нас. Закона выполнены. Это надо... Это Верховная Рада уже. Нет, это не Верховная Рада. Верховная Рада-то и Верховная рада дала местные там да, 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 верховная рада а, а, заканчивается там. В вот так вот сначала надо начать, чтобы где-то потом заканчивать. Держите по центру, потому что они всегда внизу видно. Вот я сегодня присутствовал при транспортировке вот этого человека. Значит, Реально, 72-й дом, 4 раза угол превышает, так вообще, А вы что там заседали? Есть, э, заседали? При помощи э, дочери, по всей вероятности, которая помогает. Я говорю, как, а как если нету дочери? Дочь учится. Она говорит, ну вот так вот, и, и, то есть самостоятельно. То есть нереально. Э, Жек два года назад нечто сделал. Но это горка для детей, по большому счету, а не есть э, на нормальных пандус. Какие-то сметы 7 тысяч за облачные, я не могу понять. 7 тысяч за метр бетона. Я этого не знаю, да. не могу. Поэтому э, ну, цель данной акции просто обратить внимание, показать, человек два года живет, я до сегодняшнего момента не обращал, ну как, я не знал просто на то, ну, По мы всей знали вероятности, да. Большое. Вот. Проблема понижения, это у нас вечная проблема. Мы сюда не можем попасть. Вот видите, сколько просим, туманов обещают. Вот здесь где-то сделать, но несколько лопат. что мы сюда выехать не можем. Там банду да -да. будет мы сюда заехать не можем. Чтобы заехать, да. надо вот так. Да уже ремонтировали, говорили, что мало обещали. А вот там когда дорогу ремонтировали. Там 3-4 лопатки бросить и сделать обещал -то, мы тогда как маркет открыли снимали какой там пандус. вот сегодня я шел лосунка весной открыли пандус на крыльцо пандус на крыльцо и вот с крыльца там сколько ступенек я не знаю для чего делать вот это я не понимаю чтобы снаружи было похоже, что он есть. Как принимают без соблюдения норм. А его никто и не принимал. Ну как? Очень просто. Он не принятый как Они... потом. Ну так, а, а как он работает? Как и работает. Ну так вообще тогда ничего не понятно. Ну, вообще-то для этого архитектура. А вы уже Архитектура кому подпорядковывается? Кому подпорядковывается управление архитектуры? Ну, выконкому. Выконкому, ну. То есть смысл не идти в архитектуру, его, чтобы они нас в выконком Ну, а вы контролировали. Ну, давайте соберем комиссию по доступности. Вы же возглавляли комитет по доступности. Не я возглавляла. Вы. <laughs> возглавляла не я. Между <laughs> Возглавлял... машинами рискуя жизнью, мимо как пролетит. Ого, там с коляски можно выпрыгнуть. Нам когда-то Ваш мэр это кто? Козырчук. Валентин Валентинович Козерчук, да. что обещал? Ну вот он в связи с днем инвалидов 3 декабря Володя, помолчи, пожалуйста. На круглый стол. И мы очень так хорошо с ним поговорили. Он проникся нашими проблемами. Обещал максимальную свою помощь в решении вот всех проблем пандусов так мы сейчас а, его сюда позовем и мы закончили он конечно предупредил что так сразу это все не делается но мы решили напомнить о себе что мы все-таки есть мы существуем и проблемы эти никуда не денутся. не ну сразу же открылся маркетоп на котором он перерезал ленточку и поздравлял жителей города. Как вам это, это поздравление? Смотрите, это вот на спецстрое, с... на, на а, котором на спецстрой... мы снимали, что невозможно ни заехать, ни съехать. На я видела ваш репортаж. Так, вот, на коляске да, а, а он а торжественно пытались... перерезал ленту и поздравил э, горожан с тем, что у нас ну, такой... Я знаю, вот маркетут, который я на райболице, там, на углу, где космос был раньше, вот он действительно более-менее соответствует. Там, конечно, сложно заехать на этот пандус, но при большом желании возможно. С разгона там, конечно, тоже не совсем соблюдено, но там есть перила, за них можно подержаться. Он достаточной ширины, не очень сильно превышает угол наклона. Я в этом магазине бывала. Вы не представляете, какое это счастье такому человеку, как я, просто пойти в магазин, самой выбрать товары, которые мне нравятся, и самой расплатиться на кассе. Понимаете? просто чувствую себя полноценным человеком после этого. Я сама пошла в магазин, сама выбрала то, что мне нравилось. Да, там есть какая такая проблема, что высоковатые прилавки, там, где вот эти вот рефрижераторы, там, где мороженое лежит, там такое вот все, то, что между рядами. Но тем не менее, я то, что мне хотелось, я его подержала в руках, я его положила в пакет, сложила, сама расплатилась на кассе, мне подали этот кассовый аппарат, я вставила карточку, все. Понимаете, это первый раз, Первый раз я была просто в эйфории после посещения вот этого маркетопа. После этого мне захотелось туда вернуться Ну, к сожалению, и у еще, нас ситуация еще. такая, как с тем маркетоп, там это единичное. Скорее, исключение из правил, нежели правила, правильно? Да, к сожалению, да, потому что все магазины, которые возле меня, где бы я могла купить хлеб, который мне нужен ежедневно. Они все, абсолютно все недоступны. Крыльцо не знаю, сколько метров или если больше. Вы не никаких я пандусов, даю. ничего, никаких намеков даже. Абсолютно ничего. То есть, элементарно купить хлеб и молоко, которое человеку нужно там, не каждый день, не через день, а чего, через не два попадает? дня. А, у меня такой возможности нет. А, ну а ездить в маркетоп тоже, вы знаете, я живу в Англичанном миру, и подняться до маркетоп-то без посторонней помощи я тоже не в состоянии. Потому что там ну, очень большой, крутой уклон, что построители, что по на еще больше. Если бы какой-то был доступный магазин я тебя три раза на улице попросил. Приморской... Я бы, конечно, ты, но... э, с удовольствием там бывала, но на улице Приморская тоже есть магазины, но они тоже все со ступеньками. Или есть магазин, там кроме ступенек еще и уставили, в которую моя коляска как, просто. Не как покупает. вы думаете? Если, допустим, взять на контроль власти этот вопрос, это реализуемо, ну хотя бы в вновь сдаваемых объектах делать действительно по нормам. Неужели эти нормы такие сложные, что они Нет, не выполняются? Нет, вы знаете, они не сложные. Я просто ввела в поиск в Google в интернете. Запрос пандус для инвалидов. Мне выдало, не знаю, очень много картинок, очень много документов с техническими условиями, которые там все расписано до мельчайших деталей. Понимаете, если там длина такая-то, должна быть поворотная площадка, если длина такая-то, не должна быть, допустим. Там все, вы понимаете, можно самому... Простому человеку, обычному, такому как я. Я посмотрела эти документы, я сделала чертеж пандуса, который я бы хотела видеть возле своего подъезда. Угу. То есть нет. это даже не проблема обычному человеку знаете, разобраться. У вас есть техническое образование? Нет. нет, у меня технического нет. Я, конечно, учитель математики, поэтому я могу с точностью определить сложность ага. вот этих всех расчетов. Единственное, что нужно... Но, ну, тем не менее, это, вы это, не, если... не архитектор. Нет, я не архитектор. Если человек учился в шестом классе и не пропустил тему пропорции, это единственное, что нужно знать для построения черта. Знание пропорции того. позволяет Все. сделать... Там банк. написано, что это должно быть отношение высоты к длине 1 к 12. Все. Подставляешь свою высоту в эту пропорцию и вычисляешь длину. Дальше следуешь вот той таблицей, которая есть в этом. То есть высоте. все просто? Там элементарно. На такой высоте должны быть поручни. Они должны быть такого сечения. Там все, понимаете, там все в деталях расписано, какое это должно быть. Угу. Я вот сейчас стою перед вопросом, внутри я себе сделала пандус от кино, которые мне тоже говорили, что это просто нереально. Я поговорила с жильцами своего подъезда, они все были только за. У нас живут замечательные люди и понимают, что вот эти 4 сантиметра, когда пандус закрыт, откид, да, они никому не мешают. не мешают. Абсолютно. И все были только за, потому что знаю, что я уже 14 год сижу в четырех стенах в своей квартире и не могу выйти на улицу и просто под свежим воздухом. Я не могу подышать свежим воздухом. Естественно, в зависимости от этого, вы понимаете, что они говорят, что дышите свежим воздухом, тогда здоровье ваше улучшится. Я ну, этого лишена. Мы, Я не могу мы прекрасно понимаем, активно. что каждый человек должен иметь возможность свободно передвигаться. Тем более, что это заложено в нашей Конституции. Да. Это наши права. права да, равные права, которые гарантирует наша Конституция. Поэтому я каким-то образом, ну вот я поняла, что вот год назад я обращалась, не раз обращалась, и Джек обращалась в свой и в организацию наше место. Мой запрос отфутболили на исполком, исполком сделал отписку, что это стоит столько, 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 в городском бюджете денег нет. Я понимаю, что денег может действительно не быть. Но я с другой стороны понимаю, что для пандуса, который мне наружу, мне нужны. Такие материалы, допустим, как уголок металлический, не так и много, его не надо там 100 метров. Ну, его надо там 3,6 метра и 3 метра еще по 1,3 метра на поворотную площадку. Я более чем уверена, что где-нибудь, на каком-нибудь предприятии или на заводе металловского. Ну, мы понимаем. Или на Ясно. Спасибо вам за позицию. Да, Спасибо за позицию. Будем вас поддерживать, следить. Если Спасибо. будете проводить акции, проводите. А можно вопрос, Спасибо. я услышал? что Какая норма закона была отменена? О том, что специально принимать, что по ДБФ должны быть вот эти все вещи. А у нас основной закон в стране какой? Ну, я вам простречу. Нет, какой у нас основной закон в стране? Да, Конституция. Конституция. Что там написано? Права для всех равны. Поэтому какой, на какой закон мы должны опираться? На закон Конституции. Или тот закон, который отменен? Ну, меня спросили. По нет, ответили, подождите. Все, ну понимаете. Вы как чиновник нет, должны знать, нет, какой у нас у нас основной закон в стране. Я прав или нет? Прав. Поэтому, если в Конституции написано, какой бы другой закон... Магазин, мы не живем не знаем, в правовом государстве. Мы сейчас немножко о другом Нет, поговорим. мы о том же говорим. Если магазин, мы строим правовое и не государство... Скажите мне, если мы строим правовое государство, как какой-то закон может перечеркивать Конституцию? Это вы еще в Верховной Раде спросите, какой закон перечеркивает Так это ваши полномочия, спрашивайте. Ну я я что это значит понять? Это... що <рес> Я про вас и пам'ятаю. І нас, нас не снища, полівається. А це бачите, пакет, Ви знаєте, от там пандуси. А ми, сюда, ну от площадь, Смотрите, вот это... Довите, вчора була сесія, і депутати кричать, треба робити все, пандуси, криші, все. А податки прийняли мінімальні. І Я сказав депутатам, що подам відставку і розберетесь самі. Розумієте? цей популізм. Да, да, Тому що да, казати на трибуні, що давайте зробимо криші, дороги, асфальти, пандуси це одне. Да, а треба за що зробити? Правильно, ми все з вами. Да. Ну, дуже радий, що ви розумієте, про що я кажу. Більше того, от приходячи в магазини, купуючи це арки, будь ласка, беріть чек. Вам зобов'язані видати чек. Це не, не ваше право, ваш обов'язок брати чек. Потому что таким чином мы наполняем местный бюджет. И тогда с цих грошей мы начинаем робити все остальное. итогу акции мы возьмем сейчас комментарий у человека который наглядно видел как решаются вопросы свободного передвижения людей с ограниченными возможностями передвижения в европе да я так понимаю вы были в европе вас как зовут иван, Меня зовут иван. иван. очень приятно вы могли бы вкратце рассказать ситуацию возможность сделать сравнительную характеристику как это там делается как у нас как мы только кордон переехали в Польшу, это было. Сразу дороги ровные, гарные, все, без, без, никаких ям. Можно ехать как хочешь. Это одно. Насчет тротуаров, так же самое. В Швеции я еще пожил несколько месяцев. Там вообще нету пробок. Я когда ехал куда-то, я знал, что я туда поеду, мне это надо сделать, и я сделаю. Я знаю, что я туда доберусь, вообще про это не думал. Вот. Если насчет тротуаров, дороги, конечно, тоже ровные. И еще лифты во всех громадских местах есть лифты. Особенно в таких заведениях, как вот мэрия или подобные вещи. Не говоря уже о метро, о переходах и прочее. То есть всяких. везде доступ. У нас да. этого доступа вы вообще не ощущаете, получается? Да, есть... я могу даже так сказать, потому что, когда я еду здесь по тротуару, я думаю, окончится он бордюрой или обычным съездом. Мне надо про это думать и пеклуватость, чи я там зиду, чи нет. Тогда мне приходится, вот сейчас я ехал с больницы. Мне пришлось ехать по дороге просто, потому что она чуть ровнее, тем более тротуар. Мало того, а что Это он уже доступен, дополнительная опасность. Да, еще знаю, какие у нас дороги. Есть, да. Да. Приходится бежать. И ям. что я не выбрал тротуар? Потому что там советские такие блоки большие, угу. квадратные, на которых бум-бум-бум-бум. Оно-то ходить нормально. Но они не могли подумать, заменить на какую-то другую плитку или на асфальт, давно бы уже пора. Так само, как не говоря уже про все дороги. Конечно, я чувствую, здесь недоступность. Там, если доступность на процентов 90, я не скажу, что 100. Иногда некоторые магазины имеют пару-тройку ступенек. Ну, то, что необходимо человеку, я могу заменить другим магазином. В общем, можно и до 100 доводить. А здесь доступность ну, 10-20%, я так могу сказать. Если, в общем-то, товары, дороги, здания. Даже вот ДК перед нами, дом культуры. И то туда нету никакого пантуса, никакого лифта. Приходится кого-то просить, который будет затягивать. Вот. В случае, если ситуация. будут проводиться повторные эти акции, нам дали обещание. Администрация в лице Валентина Валентиновича Козырчука дали обещание следить за этим вопросом, включиться в работу. Вы будете принимать участие? Ну, конечно. Считаете их полезными или нет? Эти акции, да. Я считаю, они хоть как-нибудь напоминают нашим чиновникам о том, что они должны работать и не забывать. Это же не сложно, просто если заказ на тротуар, и чиновник исполняет этот заказ, делает его, то зачем его с бордюрками сделать? Сделай либо с маленькими, либо в нужных местах, чтобы они отсутствовали. Это же элементарно, просто надо не забывать про это. И все, и все будут рады, довольны. Ну, инвалиды я имею. Да и здоровые люди, которые с колясочками, с детьми ходят, пожилые люди. Это Многие, большой процент, не только тех, кто на колясках передвигается, угу. пользуются такими вот системами, как это, такой доступности. Ну, я очень благодарен вам за интервью. Спасибо вам за гражданскую позицию. Спасибо, что принимали участие в этой акции. Надеюсь, если будут какие-то вопросы, пожелания, также желание, скажем так, донести через громадское телевидение. Городу зовите, всегда буду рад участвовать. И вот есть одно пожелание. Дорогие наши чиновники, не забывайте про людей, у которых э, тяжело с передвижением. Просто-напросто делайте соответствующую инфраструктуру. Вот и все. Спасибо большое. Всего доброго.